Ти намагався разом із своїми однодумцями робити стендап щось на кшталт камеді. Ця ідея не нова, бо вона в Чернігові давним-давно літала. Намагалися там, і Сергій Міляєв разом з однодумцями так само робити стендап Богдан Проско і так далі. В результаті це більше одного-двох-трьох випусків не виходило. Що у вас вийшло? У вас так само два-три випуски. Це здається. У нас, по-моєму, п'ять чи шість камінь пройшло. але це не було якоюсь стратегічною моделью э, заворання ринка юмора в Чернігіві. Це просто творчі пориви. Ну, Я скажу сложно. так, в нас є справді гідні гумористи, тобто люди, які можуть створювати нормальний продукт, гідний там телебачення чи того самого інтернету, щоб за це було не соромно, щоб не писали а, баян, а щось нормальне. ну не, не получилось найти здесь Чернигова. мы постоянно приглашали всех желающих мог просто прийти человек и сказать я хочу участвовать там был какой-то призовой фонд там я не помню уже тысяча или две тысячи гривень то бишь варианты развития были были юмористовы чернигово но в принципе никто не приходил поэтому мы приглашали своих друзей сами что-то писали это были просто творческие порывы мне хотелось например я всегда мечтал стендап прочитать вот написал вот на этом прочитал и прочитал было впервые в моей жизни, мне очень понравилось. Так а что не так? Ну вот, э, не Школа, знаю, можно створить школу гумора. Нет школы, совершенно нет школы, потому что... как э, ну, это сегодня, ты бачишь? Э, я когда-то, если честно, там, в курсе, наверное, на втором предлагал модель изменения юмористического поприща Черниговского. Я предлагал в Озвучу. школах правильно вести, то есть э, сделать школу, правильную КВН, сделать правильных э, старших людей. Э, кто это сегодня сделать? Ну, те, кто занимается КВН, сегодня же есть организация. То есть, -то, -то, например, тот -то самый Артем Широкий. Да, ну почему-то они... Юрий Заяц. Да, но ну, у них школа ассоциации КВН Украины. То есть, если я всегда был в Амике, э, это э, Международный союз КВН, то они занимались больше украинским КВН. Украинский КВН немножко отличается все-таки как организация. Там мало структуры, там мало дисциплины. Мне повезло, что я попал, в принципе, в КВН, в подготовленную команду. Моя первая игра в КВН это была в Сочи, на фестивале. Нас повезли туда, оплатили шикарные номера, дали очень много суточных, и моя задача была просто выходить на сцену и делать то, что мне говорят. Но, в принципе, тогда я увидел, что такое репетиция, что такое капитан и так далее. И тому то есть все строится от школы, от организации. Кто... Я просто чого хочу добитися от в цьому місці. Бо всі, хто приходять, начебто знають, що робити, але нічого не роблять. От ти сьогодні готовий взяти на себе, можливо, не сьогодні, можливо, зараз не на часі. Я можу це зрозуміти, але взяти це на себе як відповідальність і, наприклад, створити ту саму школу КВН? Ну, мені не цікаво це. Тобі не цікаво. Мені було це цікаво, тогда так. Да. Мені зараз займають немножко інші питання, немножко інші справи і уділяти своє час. для того, чтобы поднять уровень Чернигов в КВН, что ли? Ну, как-то это неинтересно. А как ты сам оцениваешь лигу КВН? Черниговскую? По зрителю, по залу, по аппаратуре, по прогонам. Это самая слабая лига совершенно, что очень неприятно, в принципе, потому что я люблю этот город. И э, я именно в Чернигове начал увлекаться КВН, потому что я ходил на всякие КВН и КВН там. А что ты, что ты бачишь, с чем нужно изменить? Я же сказал, подход. Просто подход. Организацию, подход, редактуру, расстановку правильную. Делать концерт. Не делать... Э, я не знаю, что они делают, в принципе. Я когда... Я недавно был на КВН в Черниговском. Расстановка команд неправильная. Э, повторы шуток присутствуют, хотя редактор должен вырезать определенные темы. То бишь, э, должен быть человек, который, в принципе, управляет процессом и делает концерт для зрителя. Не для команды, не для себя, а именно для зрителя. Э, с точки зрения именно концерта. В счет убить, и кого вкладать свеча